привет! С вами говорит Вадим Ежов. Вчера у нас произошло, что дождь пошел даже сильный, даже гроза. Ну, значит, этот дождь так промочил весь даже. Но что даже град был, либо снег. Что будет дальше? Что холодно так бывает. Ну и если ветер не дует, также в следующий раз потеплее станет. Ну что, значит, что делать? А это, что сегодня этот дождь постоянно пошел, либо невопросительно. Ну и когда мы видели, как он даже из Бабаева даже сверкало, блядь, гром, либо пожар был. Ну, короче, да. И что мы раз делать будем? Это уже делать никогда не будем. Что дождь иногда промочу, и даже лужи могут быть, и грязь. Это уже не так, не вышло. И это всего уж безамильно. Короче, да. Вот заебался это дождь, когда должен быть солнце, когда тепло. Ну, значит, что этот, блядь, дождь будет даже дальше лить. Мы даже заебались. Ну, это раз бывает всю жизнь. Ну что ж, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами говорит Вадим Ежов. Всем удачи и всем пока.